Здравствуйте, уважаемые зрители канала УАЗ Говно. Мы продолжаем засирать советский автопром. Мы сейчас едем в автомобиле Влада Гранта 2014, -го, по-моему, года, да? Так что 2014 год, почти уже конец 15 -го. Автомобиль новый, пластик здесь абсолютно новый. А это точно пластик? Такое ощущение, как будто железо. Все шумит, шумы здесь какие-то посторонние. Центральный замок и электростеклоподъемники не работают. Причем два не работают, оба не работают. Их здесь целых два, двери 4, стекла 4, а стеклоподъемника 2 это версия 2014 года. Если на марке 80-х, 60-х годов, там уже стеклоподъемники работают. Здесь не еще не только нет. два. О, здесь работает кондиционер Ну как работает? Трубки нету, Трубки нет, ничего не работает В общем, кнопочек здесь самое минимальное количество Этот автомобиль стоит около 400 тысяч Да? Правильно? Ну, Новый автомобиль 16-клапанный четырех... 16 16-клапанный мотор, это forever вообще а, Магнитофон здесь дребезжит Здесь уже, это не родной магнитофон встроен как вы видите он не влазит до конца, потому что он упирается в стенку, а, как называется, печки, печка там, он не влазит. Вот, Посмотрите. Он стоит так, поэтому требезжит. Чтобы его вставить до конца, нужно пропилить отверстие, видимо. Это Плейки. автомобиль Гранта. Сказать что-то работает? Yeah. Trillion. Здесь уже подсветка диодная идет. Вот в одну сторону Оп, работает. Это, видимо выключен Здесь отверстие это зумер или это все так э, как же она система называется переговоров? Нет микрофон. Микрофон говорит. А микрофон. Говорит. То есть вот водитель мне предлагает поговорить. Вот, микрофон флешка вставляется. Вставляет? Вот, вставляет туда флешка, туда флешка. Большое. То есть мы за заканчиваем эту связь. У вас говно совершенно верно